Летом прошлого 2018 года я увидел в сети интернет информационные сообщения в средствах массовой информации, которые меня очень заинтересовали. В Польше, в окрестностях Варшавы, польские службы по защите животных и полицейские целую неделю искали огромного 6-метрового питона. Судя по публикациям в СМИ, питона так и не нашли. И, возможно, мы узнаем о продолжении этой истории уже летом 2019 года, если питон как-то смог пережить зиму. Почему меня так заинтересовала эта информация и почему я привожу ее на канале, я расскажу в последующих видео. А сейчас озвучу для вас информацию из средств массовой информации в июле 2018 года. Итак, в Польше чрезвычайное происшествие. В службу спасения животных поступила информация о том, что на берегу Вислы нашли шкуру огромного питона. Все надеялись, что это шутка, и шкуру подбросили, но серпентологи подтвердили, принадлежит она тигровому питону, и линял он на месте, а потом следы его уходят в воду. Размеры шкуры чудовищны, 5 метров 30 сантиметров без учета головы, а толщина туловища змеи около 50 сантиметров. Питоны хорошо плавают и ныряют, и змей может быть где угодно. Скорее всего, он голоден и тем более опасен. Он может прятаться в высокой траве, может залезть на дерево. В дикой природе питоны питаются млекопитающими, мышами, крысами, кроликами, мелкими копытными животными и птицами. Людей просят не приближаться к Висле, не оставлять без присмотра детей и домашних животных. Такая змея вполне способна напасть на человека. Если она будет очень голодна, размеры потенциальной жертвы ее не остановят. К поискам подключены районный центр управления кризисными ситуациями и полиция. Питона ищут на суше, ведется патрулирование по воде. Летом температура воды в Висле для питона вполне комфортна. Результатов пока нет, за исключением того, что во время поисковой операции была утоплена машина службы спасения животных. Фотографии ночного патруля вызывают неоднозначные чувства. Взрослый тигровый питон может вырасти до 8 метров. В случае неожиданной встречи с питоном людям советуют не делать резких движений, ни в коем случае не убегать, а медленно уходить в сторону и вызывать спасателей. Как змея оказалась на свободе, будут разбираться позже. У полиции уже есть адреса всех владельцев змей в окрестностях Варшавы, хотя если это был контрабандный змей, виновного найти будет крайне сложно. А спустя неделю, 15 июля, польские СМИ сообщили о прекращении поисков. Польские спасатели прекратили поиски огромного тигрового питона, поскольку из-за плохой погоды змея, скорее всего, спряталась, сообщил журналистам официальный представитель Мазовецкой пожарной охраны Кароль Кишковский. Группа службы охраны и защиты животных продолжит поисковые мероприятия. Тигрового питона уже на протяжении недели ищут на берегу Вислы недалеко от Варшавы. Там был найден выползок, ороговевший слой кожи змеи, сброшенный после линьки. Специалисты предупреждают, что змея полиняла недавно и может быть агрессивной, а особую угрозу представляет для детей и домашних животных. По оценке спасателей, из-за дождя и снижения температуры воздуха, которые наблюдаются в районе поисков в последние дни, змея, скорее всего, спряталась и не двигается, а значит, не оставляет следов. Мы завершили поиски, потому что слишком холодно для того, чтобы это пресмыкающееся куда-то двигалось, сказал Кишковский. Подождем, пока станет теплее, тогда есть шанс, что он оставит больше следов, подчеркнул представитель спасателей. Он уточнил, что во время поисков территории, на которой может находиться питон, обследовали как с земли, так и с помощью дронов. Мы не встретили каких-либо явных признаков присутствия змей, сказал представитель пожарной охраны. Он отметил, что на месте остается группа службы охраны и защиты животных, которая продолжит поисковые мероприятия. До сих пор неизвестно, как тигровый питон мог оказаться на берегу Вислы под Варшавой. Полиция получила реестр заводчиков змей и проверяет, на месте ли все тигровые питоны.